22 июня, 22 год. В истории война, а мы создаем. Война — это разрушение. Мы создаем прекрасные вещи, обуздываем стихию огня и помещаем ее в свой дом. Это неординарный интересный камин, который создан, в общем-то, многими проектировщиками, и наши мысли заказчика были и так далее. Что мы создали в итоге? Мы имеем детище весом в 13 тонн. Неординарные двери, неординарный подход. Что в этом интересного? Он может работать как с открытой, так и с закрытой дверцей. Чего стоит дверца? Она заказана где? Приехала из Екатеринбурга дверца метровой нестандартной ширины, кованая ручная работа за стеклом. Камин работает и с открытой, и с закрытой. Что мы имеем еще в итоге? Мы имеем две конвекционные камеры, которые отбирают тепло у этого объекта. Всем известно, что камин — это 20% всего лишь КПД. Но мы увеличиваем за счет чего? За счет конвекционных камер, и ядро камина нагревается и отдает тепло. Кроме того, мы обуздываем пламя. Если вдруг выключается свет, газ, ничего нету, мы можем завалить полностью всю топку, прикрыть подачу кислорода и заслонку, и часов 5-6 медленного времени мы можем просто выживать в любое время, в том числе и в войну. Хочу сказать особую благодарность моему клиенту и заказчику Альтману. Господин Альтман, не надо его снимать, пожалуйста, его личность остается, он мистер Икс. Добрейший души человек, а мы работаем только с добрыми людьми. Скажите, как осуществили вашу мечту, вашу идею? Да. Благодарю. И еще один деликатнейший вопрос. Удовлетворена ли ваша сеньора? Потому что, как известно, женщине угодить никому не удавалось. Очень. Особая благодарность седовскому художнику, без которого мир был бы гораздо хуже, потому что многие идеи, многие штучки, многие в процессе изменения принадлежали, конечно же, художнику.